Доброго. Доброго. Ну, шо, будемо тоді почати підійти, потім взаємовакантні місця, які залишилися. Добрий день усім нашим дорогим співробітникам. Ми дуже раді вас бачити. Сьогодні ми проводимо такий захід, він проводиться у рамках діяльності нашого клубу любителів історії, який діє на базі нашої бібліотеки. Сьогодні ми проводимо дві зустрічі, одну спеціальну такий час. Ми проводимо для того, щоб ви мали можливість відвідати її трошечки пізніше на пів шостого нас ще буде така одна зустріч. Ми сьогодні запросили вас для того, щоб презентувати книгу. Яка має назву таємниця тризуба. Ну, всі ми на різних рівнях та, да, знаємо історію. Там хтось пам'ятає зі шкільних років, хтось можливо з дітьми участь, і знає, що коли доходить до теми державні символи України, то питання походження нашого тризубу завжди є дуже дискусійним і версій існує дуже багато. Ну я так розумію, що сьогодні ми тут зібралися не для того, щоб знайти вичерпну відповідь на це запитання, да, все ж таки ще він означає, а просто послухати дуже одну цікаву версію, яка має. Ну, можливо, якби не про сьогодні відому, да? але має право на життя і наскільки вона є такою, ми сьогодні дізнаємося від да? вас, ви нам презентуєте. Тому ми передаю вам слово. Я скажу ще буквально два слова з історії. Мене звуть Олександр, Базолю. Тобто, коли я для себе почав вивчати саме історію, зацікавився роботою безпосередньо клубу, історичного клубу, потім з часом я попросив Лілю допомогти в досконаленні вивчення української мови. І, як раніше було сказано, якщо на небі зажигаються зірки, то це обов'язково комусь потрібно. Так, так сталося, що саме безпосередньо, коли робота повичення українського посконалення української мови набрала масштабів українського рівня, саме через цю інформацію на нас вийшли якраз представники Дніпропетровська, які запропонували саме в рамках комітету захисту української мови зробити презентацію своєї книги, яка має історичну тематику. І щоб можна було коректно правильно розуміти, що якраз саме відповідають тематики безпосередньо роботи історичного пункту. Тому все настільки переплетено в житті, що не треба все сприймати настільки однозначно. От тому я представлю безпосередньо людину, яка достеменно розповідає, хто що, що це за книга, тому що, навіть якщо запитали мене мій знайомий з керівначого музею, а хто ж такий цей автор, я кажу, я не знаю, я знаю його прізвище, а хто він, я не знаю. Тому я постараюся про книгу про автора нічого не казати і передаю слово безпосередньо пані Львову Васильівну. Відмилі Нічого, Прошу. це нормально. Це... Це... Так, а я за... вибачаюсь, бо я буду з вами спілкуватися як українською, так і російською мовою, бо термінологія більш поширена на російській мові. Якщо буду на російській, я вам більш матеріалу зможу викласти. Ну, по-перше, ніж розповісти вам про цю книжку, розказати, представити і навіть показати слайди і фільм по цій книжці, я розповім, а що це таке. Значить, це небольшая візитна карточка. дуже солидного, очень мощного издания, которое э, есть вот здесь вот на диске. Есть и на бумажном варианте, но эти книги имеют колоссальный объем, чтобы э, сказать вот три книги, как э, ваши вот там вот три э, тома, чьи словники кифты, еще вот формат А4, поэтому книги э, философско-научного плана книги о жизни, о нашей современной жизни, книги о происхождении человека, о остановлении жизни на Земле и так далее. В этом издании автор задействовал, наверное, все известные на сегодняшнее время источники, начиная от таких самых божественных, самых известных, как Библия книга мертвых», труды Блаватской и так далее, и так далее, и так далее. То есть э труды и научного философского плана, эзотерического плана и так далее, и так далее, и так далее. Так вот это вот визитная карточка, именно вот это вот издание, которое носит название Вита Инкогнита, жизнь неизвестная. Первая книга Вита Инкогнита, вторая книга Иллюзия нет реальности, и третья книга называется Спиритус Мунди что означает дух мира. И вот когда вы, возможно, ознакомитесь с этими книгами, есть у нас сайт, правда, старенький, там выложено на черно-белом варианте частично первая, вторая книга и отрывки третьей книги. Почему? Потому что невозможно выложить их полностью здесь, на этом диске, они такие же, как на бумажных носителях. Так вот это вот, это видение Иоанна. Вот э, если вы вспомните действительно видение Иоанна из Библии, или еще лучше, прочитайте Апокалипсис, и вот тогда вы э, просто увидите и поймете, что здесь изображено. Ну а иначе говоря, это Сын Человеческий и дальше видение, когда он увидел всем светильников и так далее и так далее и так далее рассказывать полностью я не буду вы сами этим. вот именно вот это вот и является здесь кстати есть на обратной стороне адресата и адрес электронной почты это кратко ну и раз мы начали с вот этого вот момента значит тогда когда автор Коваленко Александр Андреевич Днепропетровский ученый, исследователь, человек, который является человеком энциклопедических знаний, который имеет, это так, чтобы сразу все вопросы снять по этому поводу, имеет несколько высших образований. Базовое образование ⁇ это физика, электроника, математика, дальше философия и история. И ну, на протяжении всей своей жизни он работал на закрытых предприятиях. Есть у него очень много работ. В частности, за одно изобретение на стыке физики и медицины он получил золотую медаль ВДНХ. Это во времена тогда, когда мы были в составе Советского Союза. Ну, в настоящий момент, ну и на протяжении всей жизни он действительно занимался вот этими вопросами и продолжает сейчас э, заниматься дальше, потому что пишет четвертую книгу этой э, серии вот этих. Вот. Ну и тогда, когда уже дальше, тогда сделаем небольшое отступление. И тогда, когда он занимался всемирной символикой, а вы знаете, что символика ⁇ это сакральные знаки, в которых вложен огромный-огромный смысл. Он э, буквально, не знаю уж на каком уровне, заинтересовался, а что же такое трезубец. <клес> Дело в том, что трезубец это тот э, символ, который является одним из самых древнейших солярных символов. Он появился в незапамятные, в незапамятные времена, в те времена, когда появился крест, когда появилась окружность, точка и так далее. И так далее, и так далее, и так далее. Ну и вот сейчас мы начнем, о книге мы поговорим потом, потому что суть сейчас не в представлении вот этой вот книги, а суть в представлении той идеи, которая заложена в этой книге. И начнем мы с того, что я просто попытаюсь вам напомнить, а что же все-таки этот символ, этот результат. И начнем мы с Так, ну перше, ну, це заставка, як то кажуть, стоп і почнемо. От ви бачите зображення символу тризуба, його знайшли в наших Карпатах. І зображення цього декілька тисяч років. Далі. Він ну, з'являвся в різних частях світу. От зараз ви видите зображення шиви з Тризубцем в руках. Дальше. Я просто действительно напоминаю то же самое изображение Тримурти и центральное шива, который держит Трезубец. То же самое один из вариантов изображения. Дальше. Дальше. Ну, дальше. Но это тоже самое всем э, известное изображение. Это Нептун, это скульптура, которая установлена ему в, в То же самое Нептун, но другое изображение. И вот остановимся на этом моменте, потому что более э, такой э, детальный подход именно начинается с того периода, тогда, когда на территории, которую мы сейчас привыкли называть, и а на той территории, на которой мы живем, на территории Украины, была так называемая империя Киевская Русь. Следующий слайд. Вот изображение памятника Владимиру, который вы прекрасно знаете, на Днепром в Киеве. Что <трицелуй> Нет, это крест. Я просто-напросто mm -hmm. к тому, что основной период, то есть тогда, когда трезубец возник в том символическом изображении, которое мы привыкли рассматривать, и тот графический рисунок, который стал нашим национальным гербом Украины. <соцентр> Дальше. Ну, это скульптурный портрет Ярослава Мудрого. Э -э Ярослав держит, э, так сказать, проект Софии Киевской. Это один София Киевская, это макет Софии Киевской. Это для того, чтобы немножко окунуться в атмосферу того промежутка времени. И вот сейчас остановимся немножко вот здесь. Вот. На этом слайде вы видите, к сожалению, то, что осталось от десятиной церкви, одного из древнейших культовых сооружений нашей Киевской Руси. К сожалению, фундаментом ведутся раскопки. Там действительно сейчас, вы, очевидно, знаете, ведется очень серьезная борьба. Очень много всего пропало, что находится, закапывается. В общем. Очень-очень больно, потому что уничтожаются действительно наши святыни и уничтожаются наши древние раритеты, по которым мы то смогли восстановить нашу историю. На заднем плане исторический музей киевский. Дальше. Почему опять так подробно? Вот обратите внимание на э, вот это вот изображение. Вот это вот. Это так называемая плимфа. Плимфа, то есть э, кирпич особого рода, он узкий, который был найден при раскопках Десятиной церкви. Э, могу сказать, что в самих запасниках Киевского музея находятся еще четыре э, подобных плимфы, но, к сожалению, они э, находятся в гораздо более худшем состоянии, чем вот это вот. Климка, которая выставлена, витрина Киевского музея. Следующий слайд. Вот она в увеличенном э, изображении. Напоминает ли она вам что-нибудь? Mm -hmm. Запомните, пожалуйста, вот это вот изображение. Дальше. И э, мы сейчас остановимся на монетах периода Киевской Руси. Почему? Потому что это те бесспорные артефакты, которые дошли к нам с тех времен. И вот обратим внимание на вот этой вот монете, это так называемые серебряники. Вот изображен двузуб Дальше. Я не буду. Дальше. Напоминает ли вам что-то? Это монеты времен Владимира, времен Ярослава, времен Святослава. Дальше. Вот видите? Трезуб, это уже злотник. Вот она монета с трезубом. Дальше. И вот на э, вот этом вот слайде вы видите несколько вариантов монет э, ну, вот, Святополка Владимира Ярослава Мудрого. И показано, да, я должна сказать, что мы привыкли, и нам э, все время говорят о том, что был только один графический рисунок, тот, который мы привыкли видеть на нашем национальном гербе. Это тризуб Владимира. На самом деле только у Владимира было на, наш, на настоящий период времени нашли более 14 вариантов тризуба, которые принадлежат Владимиру. Ну а дальше я говорила. Все остальные представители. И для того, чтобы работать, вот современная техника дала возможность методом компьютерной графики с абсолютной достоверностью вынести графический рисунок двузубцев и трезубцев и продолжать работать с ними дальше. Так, запомните через здесь. Так, все. А вот теперь давайте я вас просто-напросто немного...